Да, это не профинструмент, потому что я не профи, я всего лишь леди, которой нужен время от времени шурик. Купила недавно вот такой от Вихрь, для бытовых простых задач вполне подойдет, но я решаю помимо всяких незначительных испытаний прописать этому шуре испытание похлеще. И почему к камину обязательно нужен портал? Конечно, его можно просто так повесить на стену, но у меня есть остатки ламината, рейки, и вот куда это все деть? Сжигать? Ну не ламинат же, выбросить. Вроде как-то жалко, деньги были, как говорится, уплочены. Замок у ламината хороший, можно еще его куда-нибудь приспособить, и я решаю повторить трюк с ламинатом, изготовив из него портал для камина. Почему повторить? Потому что я уже делала из ламината стойку для проводов, ролики есть на канале, приглашаю к просмотру. В общем, сняв нужные замеры, я опять собираю вот подобные уже короб из рейк и ламинатной доски. Только поздно я спохватилась снимать, но тут, собственно, ничего такого нет особенного, как и в прошлый раз. Я просто креплю ламинат на реечную, так скажем, основу. Далее я наметила окно для камина, вырезала и подравнивала ламинат по низу циркуляркой. И окно вырезала и подравнивала циркуляркой. Иногда я ей работаю, но каждый раз это для меня большой стресс. Я очень боюсь, что не смогу удержать циркулярку, и она съедет куда-нибудь в сторону, а дальше все как во сне, то есть как в фильме ужасов. Поэтому я сделала это за кадром, спокойно, сосредоточенно. Вот результат. Примеряю камин, ну, смотрится, по-моему, отлично. Я беру рейки, которые у меня оставались, и просто их добавляю на фасад портала. Здесь тоже ничего сложного, просто нарезала нужную длину и прикрутила саморезами. Сверху примеряю столешницу, я ее заказала предварительно на Озоне. И далее крашу портал в черный цвет. И, кстати, краска крыла вот такой в 2 слоя. Краска сама по себе шикарная, укрывистая, практически вообще не обладает никаким запахом, но я ее крыла именно в 2 слоя, потому что подложку на ламинат не делала, а по ламинату из-за его покрытия краска слегка тянется. Портал я присверлила изнутри к стене, и вот что получилось. Кстати, мало того, что камин очень приятно трещит, потрескивает, у него в комплекте есть и декоративные дрова, и камушки, а еще он с подогревом, и можно менять подсветку.